Дорогие друзья, приветствуем вас на канале Никуйня. Вашему вниманию на видео представлен набор для ухода за камином, выполненный из стали. В комплект входит стойка, кочерга, совок, щетка, ухват. Всего 5 позиций. Если же вам необходимо заказать только кочергу, совок, щетку, то мы можем сделать именно так, как вам нужно. Мы делаем каминные наборы под заказ, исходя из пожеланий заказчика. Модель может быть как на видео, так и выполнена совершенно в другом стиле. Изделие снаружи покрыто жаропрочной краской и патиной под бронзу. Стоимость за комплект зависит от количества приобретенных наборов. Если необходимо штучное изделие, то от общей суммы заказа. Мы изготавливаем двери для каминов, и поэтому в комплекте с дверями покупать набор будет для вас выгоднее. Доставка готовой продукции осуществляется в упакованном виде: картон, стретч, пенопласт. В транспортной компании заказывается дополнительно обрешетка груза и страховка. В диалоге с менеджером скажите, что вы с канала Никуйня, и получите персональную скидку. Если у вас появились вопросы касаемо наших изделий или вы желаете оформить заказ, обращайтесь, мы всегда рады вам.